Добрый день, подписчики, зрители канала, прохожие. В общем, ситуация такая. Если на вашей машине Logan 2 появилась вибрация при начале движения, либо переключении передач, я тоже подумал, что у меня граната наебнулась, а оказывается вот такая вот чушь. Я не знаю, как тут съела шлицы, раздолбила, В общем, шаровая нормальная сама, а вот само посадочное место все разбито. На скорости была вибрация. Вот. Сама шаровая нормальная. Шаровая Фенокс. Ну, сейчас мы это будем дело лечить. Как лечить? Сейчас покажу все. Так что вкратце решил записать небольшой такой обзорчик. Но вот тут неисправность. По-любому у кого-то еще она есть. Вот. Сейчас покажу, что делать в данной ситуации. Пока ставлю на паузу, потому что у меня руки только две, третьей нету. Ну, все, сейчас покажу, что надо сделать. В общем, после долгих раздумьев попробовал я вставить новую шаровую сюда. Она также болтается как хуй в рукомойнике. Пришлось колхоз применять. Автоматом заварил. Надеюсь, не отпадет. Вообще колхоз это дело добровольное. Вот. Придется в следующий раз что-то думать, либо рычаг искать бэушный, либо новый, либо хуй его знает что. Вот как-то так. Колеса нужны, блядь. Поэтому пришлось делать вот так. Так что как-то так. Все. Всем спасибо за внимание.